который был здесь, и ныне, э, который хочет к нам попасть, они очень сильно лоббируют интересы забудовника в рекреативной зоне, в юных проваджене. Поэтому очень подозрительно, что когда Валерьевича отсюда погнали, стройки остановили, вдруг начали создавать сезонные группы актива. Я Поэтому вам скажу такой фразу. Вы, вы можете успокоить. Маляревич, у вас депутатом не будет. Он даже не баллотируется. Но понимаете? он сейчас лоббирует интересы и он, он уже очень много сделал. Вот. Да. Поэтому а разборки по... Мы не тоже недовольны депутатами. депутатами. Вы знаете, у нас ни одного такого депутата нет, который живет идеально с СССР У нас тоже постоянная война идет. У нас был Давыденко, я, я, я на вечер будет сказано. Мы с ним воевали. У нас Довенький пытался по нашему округу вообще пройти в Верховную Раду. Мы там хоть, слава Богу, как-то от него отбились. А то там вообще такая, да, такая ситуация была страшная Понимаете, сейчас, Валерий, нам, вот честно вам скажу, мы считаем, вот мы партийной принадлежности мы не имеем. Это правда. У нас был так уж, принцип такой задан себе, когда создавался ОССР, мы без партии. Нам все равно, коммунисты, комсомольцы. Немцы, не немцы, мы будем рвать горло за свою территорию, за своих людей, и за то, чтобы было все намного лучше и э, намного спокойнее. Мы создали свою дружину. У нас на сегодняшний день вечером ходят дружинники. Каждый, э, каждый, каждую неделю они собираются. Три-четыре рейда. Если в праздники какие-то, обязательно выходят. Дружина, поверьте мне, работающая, официально зарегистрированная. Люди пытаются... Нас знают. Нам звонят. Если что... вот Буквально недавно было 50 лет после второй школе, нам обратились за помощью тоже организовать помощь по организации порядка там и все остальное и школе помочь. Поэтому э, люди, которые что, хотят. Нам Вот сейчас Александр Эдуардович, если мне прямых таких вопросов по СМ нет, вот реально, то, что касается общих вопросов. Потому что то, что у вас тут в районе, вы порешайте, поверьте мне, это все придется и проблемы уйдут. Главное, найти общую цель. А вот Александр Эдуардович вам расскажет, если что. У нас общие цели разные, понимаете? По поводу того, что рядом делать. Нет, разрешите, я все-таки скажу, потом дальше. Простите меня, пожалуйста. Я слишком много молчала, только в все. Я просто хочу сказать такое, что я, когда занималась нашим районом еще до того, как пришел Малеревич, он нас встретил. Я лично с Малеревичем, как актив, сидела в ресторане, и он рассказывал, я хочу сделать все, как на Русановке. Пожалуйста, помогите мне. Кто здесь актив? Мы начали очень активно ему помогать. Когда возникли у нас проблемы с застройкой берега, с церковью возле поликлиники, какие-то проблемы, которые серьезные, он отказался, потому что он популист популярное решение про мы сказал под крест я не лягу берег дело решено давайте лучше отожмем то что можно от укрбуда ресторан на... мы тогда, тогда мы сказали давайте сделаем так то что вы можете отжать отдайте нам территорию за одну гривну пусть укрбуд вот вот этот террор капитал отдаст всю территорию которая идет от берега к нашей зоне здоровья отдаст нам Понимаете? На что опять-таки же говорит, ну какая вам нравится, мы поставим там площадочки. Но принцип такой когда построится дом, и у него будет про территория, которую все жители знают, да, которая там, где вот у нас Никольская Слободская, они тоже просили подписи от дома Никольского Луначарска, один друг 2. Говорили, мы вам облагородим площадочки, мы вас делаем переходики. Извините, вот такие вот переходики с такими, что короляском перейти нельзя на перекрестке, никого не интересует, там хоть старики и дети площадку поставили электронный замок, и ни один человек нашего района не может противостоять Послушайте, меня... поэтому, ОС, да, да, вот то, что объединение граждан, сюда, я послушайте, я хочу вас я хочу, что здесь послушайте. есть представители, надо да. несколько мнений вызвать. Потому к сожалению, я да, я просто, просто я просто хочу сказать, сказать к сожалению, сейчас возникла такая ситуация на в связи с выборами нынешний мэр и о, нынешний э, депутат и тот, такой кандидат, они действуют одними теми же методами, окутить и заболванить людей. Во-первых, поэтому О.С.Н. это правильно, но нам надо идти с работкой и после выбора. Я это сто процентов. Я вам сейчас скажу, как, как мы работаем с депутатами. С депутатами. Я, да. я, я прошу Дайте граждане, депутат. те, которые сидят за столом, они открыто лоббировали интересы Малевича. Я вам открыто говорю. Зачем? Потому а что, что, что есть свои преференции. Знаете, есть потому что кому-то интересует лавочка во дворе или тренажерный зал прямо под подъездом. Кому-то интересует я взять ключик от без... спортивной площадки. Но все методы должны но, быть законными. Если, если Малеревич инициирует постройку детской площадки мы, или спортивной вы? на зоне здоровья, принадлежащей Укрбуду Терракапитал, это его личная проблема. Не надо нам рассказывать, что это для нас. Скажите, справится. кому вы хотите у себя видеть депутата? Я хочу видеть Тебя? Да, вам представителя нашего района. Ну, вот видите, а, что? Петровец, да. а, Петровец, а Петровец не наш да. человек. понимаете? Я согласен. Значит, за за закончил не фактически свою деятельность он в этом районе. Это он, он не, не закончил. Он до 25 числа действующий. До 25 числа. Вам, легче, вам не надо за будет с ним бороться. Мы, мы, не мы боремся с ним, мы, мы боремся за нашу семью и за закон. Юрченко присутствовал, правда, он говорит, что он у там не было. Был, был. был. А Поэтому я же говорю, не ребята, говорю, жители нашего района. Давайте вы должны мы, должны вы должны. мы будем обсуждать не молек. Вы знаете, вы делаете а, имя вот самому Малиревичу. Послушайте еще раз. А больше разговор. Еще, раз. еще раз, место Малиревича у нас на теперь женщины, которые сидят скалом, они теперь Петровца точно так же пиарят. Точно так же, мы здесь пишем, мы за библиотеку. Вопрос другого. Мы пришли к вам Я говорю, ОСН. Ну, я знаю двух там, которые рядом с вами. Валерия, давайте прекращать. Давайте, <свят> давайте. <свят> давайте. Надо, Вы давайте. мы Давайте. Еще раз вам Давайте мы полагаем, что они превращаются. Ни одна инициатива Малеревича не была законной. Когда он на детской площадке устанавливал да не Сколько люблю я вы вы, что вы мне говорите. Вы с в документах было написано! Вы не об этом говорите! Вы не об этом говорите! говорю! Вы пришли вы, послушать, вообще! Вы, вы приходите, вообще. Я мы да, сейчас устроили молелевицу... Да, вы да, и сейчас Мари, просто стоите Значит, господа, я вам хочу сказать, что если коэффициент принимается за какую-то работу, послушайте меня. Самое главное, вы ему... Вот. О, Коля, вот Коля, Коля, не вспомнили не о вас.

Здесь жители. Я могу уйти. А теперь послушайте дальше. Но, на, я и совершенно постар... а, по а, не про депутата. Покажите, будь Я вам хочу сказать. Ну это ж к нам надо. Написали, что он тут. По какому закону? По в... какому Вы только что сказали, что он не совершенно... же не наш депутат

правильно понимаю, что должность председателя выборная? Конечно. Да. Вы сейчас выбираете? Мы еще не выбираем. Никакого вы не выбираем. будут выбирать председателя, вы сможете проголосовать. Абсолютно справедливо. Это пока группа инициативная, инициативная группа, да. по созданию ОСМ, да, а не самые. есть один начинать Туда. работу. Туда. Вы понимаете, собрать вас всех и агитировать за вот этот Вы нет, нет, просто хочет всем можно... здесь. А вы, вы, вы превращаете, вы превращаете живу, это, раз, вы вы этот, вы этот разговор правило, просто правило, в балаган. Ну, смысла нет. Давайте мы будем как-то вас чем-то знакомить или нет. вот стоит наш пока депутат Ну вы же только, только что сказали, что уже не надо. Только что, что ли, не дайте послушать. послушайте сюда. Вот я вам рекомендую просто принять, если вы будете создавать ОСН. Никто не сказал, что кто-то здесь сидит председатель или все замы. У вас вот правильно вы сказали, женщина, то будет это голосование, вы будете избирать. Но. Примите себе за, за основу, что вы аполитичны. Все. Вы занимаетесь так Вы занимаетесь вот выйдете, вы, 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 вы вообще не входит. Но это представитель власти, как вы не Нет, это представитель Вы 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 же Вы Вы Вот нам уже отлично надо Кстати, девушки. Оля, я вам хочу сказать, Вот сегодня я... Я сегодня... Мы у нашего господина Горбуджа. Вот я сегодня буду... Послушайте, попробуем. Решая вопрос... Он не будет у нас. Он не будет. Зачем не будет? Зачем Мы замолчали, посидели пять минут? Я сегодня был у Горбунова. Мы решали вопрос, как ОСН, потому что у нас есть проблема с набережной вдоль канала. Если кто-то бывает на я вы видели. Это никому, кроме ОСН, естественно, почему он создается. Вот ОСН, мы сегодня поехали туда с Горбуновым, собрали все, выиграли грант определенный на 52 тысячи, для того, чтобы кусок это благоустроить, это с города мы получаем эти, эти деньги. И Сейчас гранды реально, да, 52 тысячи грантов выиграли на... Гранты? Да, да, правильно да, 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 да. сказал. Да, конкурс, конкурсы. Грант, грант. Это называется грант. Это мы по конкурсу выиграли, конкурс. получили меня, гранд. Гранд. Да, на облагораживание да. определенной территории. Мы мы если бы да. да. не было... Да. Вот,

Давайте так. <соединять> Давайте так. Мы ни э, с кем конфликтовать не собираемся. Зоны мы делить не собираем. Мы, мы только по улице, на Секундочку. обходит кто-то. Если вам что у нас, это уже Секундочку. Сейчас А, вы, государь, у, вас есть, у, вас есть, у вас есть маленькая проблема. Вы, вы не понимаете, что, что, географическую привязку можно делать любую, согласно законодательству. Я повторяю, вы можете дома мой сайт создать, вы можете два дома собрать, один двор будет создать, у вас. поэтому вопросов нет

Закрив сторон, так? Він сказав, доки не буде погодження з громадою, тоді ми реконструюємо за розберемо. Розумей все. Погодження з громадою зараз є кілька це. Є ініціативна група, яка проти забудови, і є ОСНІСТОМІ, яка, по крайній мірі, інтересна вона мовчить. Вона не буде добре. Створиться ще один орган, які підтримували Маляревича і так далі. Розумієте? І я не впевнений далеко, що завтра не буде рішення того ж ОСН. За якісь цілі дорожки, лавочки, ми розуміємо, що будинки ті не розберуть, хай добудують ще пару поверхів, їх 30 і закінчують. І ОСМ дає згоду. А кничко зараз каже, я вибачаю. Я не можу одне ОСМ, друге, ще якісь бунтарів слухати і так, так І оце питання в тому, що їхніми руками можуть зробити таку погану справу для нас. Тому говоримо, закінчаться вибори. Беремося по-новому, подивимося, Де буде Петровця, не буде. Тепер я вам відповім того, що на вашу Значить, Я хочу сказати, оця зустріч, все інформаційна. Вас просто е, підбурюють на те, щоб ви створили цей інструмент. Хто як ви кажете інформаційна, то не буде народ. Але послухайте сюди, вся головна дія буде після виборів. Після виборів, тому що вибори через дві неділі. Ну То почекайте дві дітей. Так, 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 це тільки інформаційний зброй. Вони кілька місяців тому чувак сюди прийшов із Новак, депутат Верховної Ради. Це приміщення, це ж приміщення. Дайте приміщення. Не дозволяємо діятися. Чумак і новак. Тут якісь дівчатка прийшли, раз приміщення, немає питань, без школа і так далі. Дали приміщення. Хто там? Чого? Ну надо. Что вы, что у вас, что думаетесь про музыку? Почему вы не калеки теперь, писала? А то да, обращались, мы обращались. Обращались, обращались. Мы новые, мы мы набираемся, мы на музыке набираемся, у нас не проблема вообще. Разные проблемы. Вы не, вы не, можно? Да, сейчас я просто скажу. Я в начале, в самом начале, когда вы все сидели, я сказала, вокруг каких проблем создается нашу СССР. Все помнят? Скажу. Наша территория улица Луначарского. Улица Луначарского подходит к берегу. Нет. Говорю, Нет. А нагрузка на транспортную систему есть? На канализации, На лекарственную систему? На есть. А на лекарь. Лекарь. Система, на Вы сейчас проголосуете за создание ОСН Луначарска, потом продадите голоса Петровцу с Угурбудом и скажете, что 5 тысяч людей проголосовали. за да, создание И мы, это живем хорошо, вы это хорошо, тоже не слышали. Вам не нужно работать не в том направлении. Вам надо не в том направлении. У нас сейчас есть приглашенный человек. Елена Пономарева. Давайте так, если ко мне вопросы. Нет, нет, Слушайте, я слушаю. Я Елена Панамоева, член комитета, наверное, самый молодой не в плане того возраста, а самый зеленый член комитета. Полтора года назад. я никогда сферой ЖКХ не занималась, стала разбираться, что вообще происходит, как тепло к нам поступает в дом, как отводится канализации, как электричество, вообще как мы живем. Вот. И вначале было очень сложно, потому что управление домом это ну, такой сложный достаточно механизм специалистов, по сути, нет. Ну, глава правления там, комендант или в каком доме как. А, вот. А, меня отправили в свой комитет для того, чтобы мне помогли разобраться вообще, чем я собралась заниматься, на самом деле. Я очень благодарна была людям в комитете Русановка, которые Приняли, потратили на меня уйму времени для того, чтобы рассказать, как э, справляться вот с такими организмами, как жилые дома. Вот. А потом, когда я начала работать, поняла, что есть вопросы, которые, те, которые возникают у меня в доме, они системные. Они возникают на всем микрорайоне, они в районе возникают, те же проблемы от них страдают кооперативы у в городе не только кооперативы обычные дома и когда встает какой-то вопрос если бы я озвучивала его от имени энтузиастов 47 я председатель кооперативного дома по адресу энтузиастов 47 то наверное меня ни мэр ни президента мы пишем президента вот. Не слышали бы. Эти вопросы растворялись бы просто в воздухе и никому до них дела не было. Через комитет

о том, какие мы же кхные вопросы решаем своими кооперативами. Вы знаете, о чем вы вы знаете, разобраться вы во всех вопросах на вот так. Это очень сложно. Я разбиралась с одним своим домом год. Это не просто. Мы давно Я не верю в то, что Маляревич да, может разобраться. Маляревич. Он, Маляревич, он не разбирался. Он нажал на надо да, слушать Я к чему все это Желайте, веду? Без, мы, без, когда без, возникает без, вопрос может. по какой-то э

До свободки ничего не сделал. не сделал. Вот я сейчас у нас ехала, Нет, ничего скажите, просто за Укорбут, Укорбут, это укорбут. даже Руслану, Все его проблемы со всеми остальными. Именно из-за Малеревича. Я, вам расскажу. Я что сразу а вы лавочками, все это политическую Потому что политическая и площадь здесь мучает войну. нас всех, понимаете? Когда вы свободно объединитесь народу. и попытаетесь разделять, разделяй, разделяй и власть, вы знаете это, разделяй и власть, вот того вы все сами делали. Вас и так все уже давно услышали. Да, что что вы, Малевича, выслали. Вы а вас прикормили, он вас прикормил. Да, мы вызвали. Мы не дадим слова депутату. Ну чего он пришел сюда? У нас есть процедура. Что как-то Да, Дивіться, ми слухаємо вже стільки раз, що в нас є зіна виходить, просто нічого не може робити, а у вас та Руслана ці всі ідеали. Так, ви ж на правірці. Ви ж на правірці. А де ви були там, Олєв'євичі? Ви слухали ці шлюбки? Чому ви це не робили? Ви що вони все зробили? А чому я ініціювала, не ви?

я давно. Когда он э, победил на выборах. Понятия я не имела, кто такой малярий. А я познакомилась с ним до того, как он, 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 он победил на выборах. Ему надо было 9 тысяч не голосов. Когда он, он, не не был, он стал депутатом, он приехал не к вам на свободу. Я на свободу приехал что мне нужно делать а, правильно, к нам приехал до ниже. того, как получить мандат он к нам приехал до того, как получить мандат по по это есть. вы ко мне приехали на Русанов да, я я вашим дядей потому если что вы мне вы хотелось бога. молодого честного парня Ой, сюда, а не если Сашу. вы будете объединены даже если объединены, у вас ничего будет ничего самый особого. неудачный объединены. депутат вы научите его работать Нет, у нас не будет депутата ему мое задание Жодного но... а, не понял. когда он с нами встретился, он сказал, первый мой депутатский запрос будет по дебаркадеру тысячу подписей. Мы перед выборами бегали и рассказывали, какой у нас классный придет человек. А можно я отвечу? Две тысячи подписей на сквер. Вы прозвонили эти подписи, люди не знали, где а вали, да. набирали, что? Я я не подписали. А я попрошу вас листочки набирать. Пожалуйста. Две тысячи подписей не мы вы передали по статусу сквера. Где они? они?